Издревле русский наш Парнас тянуло к незнакомым странам, и больше всех лишь ты, Кавказ, звенел загадочным туманом. Здесь Пушкин в чувственном огне слагал душой своей опальной: «Не пой, красавица, при мне ты песен Грузии печальной». И Лермонтов, тоску леча, нам рассказал про Азамата, как он за лошадь Казбича давал сестру за место злата. За грусть и желчь в своем лице кипенье желтых рек достоин, он, как поэт и офицер, был пулей друга успокоен. Такой венецианский вид с венецианской молодой. Венецианской молодой. Красота. Да. Когда-то венецианцы строили потрясающе. Если б мне всемогущество было дано, я бы небо такое не зринул давно и воздвиг бы большое. Откуда мы пришли, куда свой путь вершим, в чем нашей жизни смысл, он нам непостижим. Как много чистых душ под колесом лазурным сгорает в небо, в прах. А где, скажите, дым? Аэропорт.